Долгожданную школу заметно издалека. Она уже готова на 80%. Рабочий шум и беспорядок жителям Альгети не мешают. Ясмина Муружева уже считает дни до открытия. Девочка перешла в 4 класс. Среди ее любимых предметов математика и русский. Школьница рассказывает о новом храме знаний с гордостью. Спортивная площадка у нас очень большая и очень красивая. Мне будет очень удобно всем заниматься. А какой бы ты видела свой кабинет математики? Каким он должен быть? Там должна быть таблица и все. Это, цифры, для маленьких цифры. Все так должно быть. А ты маленькая? Нет. С новой школы учащиеся наконец-то смогут забыть о двусменке. Общеобразовательное учреждение рассчитано на 250 мест. Здание трехэтажное. Здесь запланировано 30 кабинетов, актовые и спортивные залы, столовая на 100 человек. Сейчас основной фронт работ практически завершен. Произведен монтаж электрики, подключена система водоотвода и водоснабжения. Сейчас уже на этапе отделочной работы сейчас ведем. То есть шпаклевка, покраска. Там кафельная плитка, установка дверей. И будем потом завозить оборудование. Соответственно, и на количество этих детей рассчитана столовая, там посадочные места столовой, санузлы, спортзал. Ежедневно на участке трудится порядка 60 человек. На улице задействовано сразу несколько единиц техники. Кран, погрузчики, эскаваторы и КАМАЗы. В числе бригады и Магомед Хутиев. Мужчина живет и вырос в Альгете, трудится честно и от души. Сейчас он занимается основной работой на прилегающей территории. Старая школа была построена в 2002 году и имела всего 9 учебных кабинетов. К тому же здание давно устарело. Сейчас проблем с отсутствием мест не возникнет. Территорию для строительства выбрали удачную, в центре села. Объем полезной площади вместе с застройкой составил порядка 3500 квадратных метров. Спортивные поля, детская площадка. Для юных жителей Альгети подготовлено все самое лучшее. Современное освещение и безопасное покрытие. Скоро заниматься спортом будет не только весело, но и безопасно. За качеством выполнения работы и за графиком возведения объекта следят специалисты управления капитального строительства. Здесь уже установили малые архитектурные формы, дизельную и трансформаторную подстанцию. Школа возводится в рамках нацпроекта образования. Все строится по ГОСТу. Когда мы посмотрели по проекту, что выгребная яма заложена, мы так подумали, отсюда заберет, то куда он будет вываливать? Он же не повезет его куда-то, где-нибудь будет вываливать. Давайте лучше заменим выгребную яму на чистую, а то уже вода очищенная, чистая выходит. Его, в принципе, 2 года раз вывозить, и все, и вода выходит очищенная. Потом мы еще дополнительно к этому, чтобы она вообще фильтровалась, предусмотрели здесь 4 колодца, чтобы вода туда, с очистных попадала туда, уже очищенная. В подарок жителям здесь устанавливают ливневку. Сам объект рабочие планируют сдать уже в декабре. Застройщики обещают уложиться в сроки. Хава Гагиева, Ахмед Горбаков, Новости 24.